Она составлена по мотивам той водоснабжения, которую решал вот. ну вот он как раз устанавливал как связанный теплоемкость при постоянном давлении, при постоянном объеме и уравнении для диабазы. Значит, в чем заключается основная идея? Значит, если мы запишем соотношение для количества тепла в по Платон предположил, что количество числа, которое происходит в равновесном процессе, оно у нас э, значит, линейно зависит от изменений давления и объема. Ну и здесь, естественно, у нас имеются какие-то коэффициенты пропорциональности, пусть индекс и пусть индекс Теперь идея в том, чтобы выразить вот эти коэффициенты пропорциональности курса с индексом в и ку с индексом В через теплоемкость. Вот эти коэффициенты пропорциональности надо выразить через теплоемкости CP и CV. Для этого мы рассматриваем сначала процесс при постоянном давлении. Если давление равняется константе, ну, тогда получаемое количество кислоты это ЦП умножить на ДТ. А правая часть это с индексом умножить на ДВ. Ну и отсюда находим, что коэффициент пропорциональности с индексом v он имеет вот такой вид. Это будет ЦП умножить на ДТ к ДВ при постоянном значении э -э давления. Если мы точно так же рассмотрим процесс при постоянном объеме, то тогда левая часть будет равна cv умножить на dt. Ну а правая часть это будет cv умножить на dt. Ну и отсюда находится, что коэффициент пропорциональности функции p он будет иметь следующий вид. Это cv умножить на dT при постоянном объеме. Теперь надо вот эти вот коэффициенты u с индексом v и u с индексом v подставить в соотношение для дельта q. Ну и у нас здесь получается, что дельта q равняется cv dp dp на dP плюс cp на dP на dv на dv. После чего мы можем вслед за Пуассоном записать уравнение для равновесной адиабаты. Это уравнение записывается так. Дельта Q равняется нулю. И если у нас дельта Q равняется нулю, то тогда это будет означать, что дельта Q, ДВ на адиабатном процессе равняется минус ЦПЦВ числители производные dt по dv в знаменателе производные dt по dt. Это у нас отношение dt к dv на адиабатном процессе. Теперь мы можем сравнить вот это вот отношение dp к dv на адиабате. Так, ну вот смотрите, Производная ДТ по ДВ при постоянном давлении это и есть по смыслу частной производной. Поэтому, естественно, так, так теперь мы можем сравнить вот это вот уравнение для адиабатного процесса с уравнением для изотермического процесса. Значит, уравнение изотермы имеет следующий вид. ДТ равняется нулю. Значит, и мы расписываем это следующим образом. Ну, ну, производная dt по dt на dt плюс производная dt по dt на dt. Значит, ну мы отсюда мы находим, что у нас отношение dt к dt на изотерме равняется минус dt к dt разделить на dt по Значит, это вот у нас записано dp по dv на адиабате и dp по dv на изотеке. Ну и теперь мы можем сделать вывод о том, что производная dp по dv на адиабате это у нас будет cp на производную dp по dv и изотермического партнера. Да. Ну, и можно конечно, отметить, что вот это соотношение, оно есть, э, в развитии термодинамики сыграло достаточно важную роль, потому что именно путем вот, исследования изотермического и адиабатного процесса и газа, как раз Платон и установил, что теплоемкость при постоянном давлении отличается от теплоемкости при постоянном объеме, но ну, и определил, почему равно отношение этих теплоемкостей. Вот. Ну а что касается экспериментальных исследований, то есть экспериментальных было измерено теплоемкость тепло при постоянном давлении, таким образом определили по отношению раз вот полосон и э, установили, чему равна теплоемкость воздуха при постоянном Так, Ну и вроде бы мы на вопрос задачи ответили.